Мы играли против бывших чемпионов Олимпиады, чемпионов мира. Было, конечно, э, наверное, может первая четверть, они не, не, не донастроились на нас. Мы знали, что они, их, нужно остановить их не быстрые прорывы, что у нас получалось в первой половине. Но э, нам не хватило, наверное, какой-то искринки, какого-то взрыва, наверное, во второй-третьей четверти, чтобы как-то удержать, удержать их темп проиграли, да, обидно. И обидно, что закончили турнир, и нам не хватило одного очка по разнице. Но это хороший опыт для всех молодых игроков, в том числе для меня. Хороший опыт для тренеров. То есть хочется сказать только спасибо всем, кто, кто нас поддерживал. Спасибо всем, кто были в этом зале и болели за нас. Это очень приятно. Я надеюсь, что в следующем году мы должны, во-первых, работать, готовиться к чемпионату Европы в следующем году. Поэтому только взять положительные эмоции с этого турнира и продолжать дальше играть, то есть не останавливаться на достигнутом. Мы знали, что уже нечего терять, то есть получать удовольствие от игры, играть с такими звездами, как Деррик Роуз, как Джеймс Харден. Поэтому Конечно, хочется показать свой уровень на то, что мы можем. То есть, я, я, я могу сказать, что мы неплохо сейчас играем. Я хочу сказать, что каждый игрок отдавался, и это было видно на площадке. То есть, и, та, и даже вот, э, трибуны заводились, когда мы там или заблокировали, или забивали там легкие или красивые очки. То есть они нас поддерживали, мы знали, что все-таки мы чего-то можем, и обидно очень, что мы не проходим дальше.